Всем привет! Сегодня с вами Маша и сегодня я снимаю тег признание ютубера. Итак, поехали. Первый вопрос это сколько времени ты тратишь на съемку и обработку видео? А если как-то это все вместе объединить, то примерно где-то час. Если. Ну, еще это зависит, смотря от какое это видео. Допустим, на съемку, ну, влога это не считается. На съемку вот, допустим, такого вот обычного тега уходит, ну... Ну, тоже зависит от, от количества видео. Ну, скажем так, час. Второй вопрос. Ты экономный или транжира? Я как-то наполовину, потому что, допустим, я транжир в том плане, что я прошу, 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 но не всегда это все покупают. Да, вот поэтому я наполовину экономная, наполовину транжира. Третий вопрос. Кого ты хочешь перегнать на, на YouTube? Ну, наверное, я хочу свою подружку Карину а что перегонять ее? Она, в принципе, еще не достигла количества видео, количества просмотров, количества подписок. Я не знаю. На данный момент мне перегонять пока некого. И я, если считать каких-то блогеров, я никого не хочу. А кто твои любимые блогеры? Катя Клэп, Саша Спилберг, Паша Милкус. В общем, все вот такие вот блогеры на высшей ступени. Пятый вопрос. Как долго ты собираешься каждый день? Это в плане утром или к видео. Наверное, все же я к видео скажу. Ну, вот, да, к примеру, к видео не так уж долго. Я поставить подсветку. Ну, где-то полчаса. Что одна вещь, которой ты рада в этом году? Э, тоже на тему видео. Наверное, это то, что у меня появилось очень много фонов. GoPro, Canon 600D, потом подсветка хорошая, камера ну новая как раз таки, вот фон один из новых, такой классный, ну, новый штатив. одной вещи у меня, к сожалению, нет. Седьмой какой твой самый неловкий странный момент во время съемки? Верно, это когда ты так тупо тянешься к камере, э, пытаешься как-то там ее перевернуть, заснять, особенно если ты когда снимаешь на такую камеру, у которой нету вот чтобы перевернуть, посмотреть экранчик. Ну, как, когда ты себя видишь Типа передней фронтальной камеры Только на настоящей камере Ты носишь джинсы, шорты и пижамные штаны и Это называется признание youtube Конечно же, ношу шорты Джинсы, естественно Я сейчас в пижамных штанах Это вопрос Чем вы больше всего гордитесь своей жизни? Наверное, то, что примеру, сейчас, на данный момент, я горжусь то, что я немножечко поднялась выше на ступень э, в YouTube блогера. Но она ну, не снимаюсь сейчас каких-то там сериалов, обзоров, кукол, там, не знаю, ну, в плане таком, да. Раньше я, я оставила свои старые видео, и причем открытыми, не знаю, это как-то приятно даже. Даже клипы снимаю лучше. И десятый, последний вопрос, это какая обстановка для вас более комфортна при съемке видео? А для меня удобная обстановка, это когда удобно самим вам. Это красивый фон, это ровно камера, которая не шатается, там ничего не падает, когда я не волнуюсь, все нормально, все окей, короче. Говоря, на когда... этом мое видео заканчивается. Ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал. Пока!